вариант компресса. Нужно смешать 50 грамм порошка горчицы и 2,5 стакана воды, 1 столовую ложку и 50 мл сока редьки, черной редьки. Нужно смочить в готовой смеси полотенце, либо небольшую тканевую салфетку, отжать и положить на спинку и на грудь ребенку. Сверху накрыть полиэтиленовой пленкой, дальше шерстяной тканью и укутать ребенка в таком состоянии, чтобы он полежал не более 20-25 минут. После его снятия кожу требуется обмыть влажной тряпочкой, влажным полотенцем, вытереть насухо. Подобные компрессы на протяжении 3 дней этого будет достаточно, чтобы эффект уже был. И еще один как вариант, как я уже рассказывала, растирание масла живицы, вы можете использовать вне зависимости от компресса. То есть вы растираете ребенка, грудку и спинку ребенку, также можно стопы и ладошки.